Всем привет! Сейчас я звоню одной из коллег Вяткиной Натальи. Наталья, здравствуйте. Вам сейчас удобно говорить? На днях я вам звонила, вам не совсем было удобно говорить. Вы ехали, так скажем, вели автомобиль, за рулем были. Смотрите, Наталья, мое имя Татьяна Афонина. Я индивидуальный предприниматель. Мне порекомендовали с вами связаться как с толковым человеком, который вполне может рассмотреть мое предложение. Наталья, скажите, пожалуйста, вы вообще работаете? Работаете, а в какой сфере? В строительстве. Наталья, скажите, пожалуйста, вообще рассматриваете деловые предложения? Угу, вот так вот. А выход в интернет у вас есть? А, только по специальности. Понятно. То есть, я так понимаю, вас вполне устраивает заработная плата, да? И, м, извините, а если вы в год где-то не найдете ничего? И вы так и будете рассматривать только строительство? Давайте, как мы можем с вами поступить, Наталья? Навязываться, конечно же, я не хочу. Хочу вам предложить посмотреть видео, а там вы уже примете для себя решение, пробовать себя в данной сфере или все-таки, так скажем, быть в строительстве только, да? У вас есть WhatsApp? Имеется, да? Давайте я вам отправлю видео, но хочу вас предупредить, видео будет не на 5 минут и даже не на полчаса, а на час 20. Вот рекомендую вам ознакомиться, видео из Ютуба, да, это человек, с которым мы вместе сотрудничаем, вот, поэтому я думаю, вы очень много вопросов, так скажем, решите, да, просмотрев данное видео, получите много ответов. Вот, если же все-таки какие-то вопросы у вас будут, я вам с удовольствием отвечу на все ваши вопросы. Хорошо? Мгм. Я вам могу сказать имя Наталья, а вот, честно говоря, фамилия, я знаю ее как по девичьей, Пилипенко. Если вам что-то это говорит, то я вам помогу. А вот как по мужу, честно говоря, я знаю, как слышала эту фамилию, но постоянно я ее забываю. Вот, да вы обязательно с ней увидитесь, потому что мы вместе сотрудничаем. Вот, поэтому рассмотрите предложение, а дальше сделайте выводы. Хорошо, то есть никаких подводных камней, конечно же, у меня нет. Ну, все, мне приятно с вами познакомиться. А скажите, пожалуйста, вы данное видео сможете посмотреть за какой срок? За день, за два, вечером? Хорошо. Вы можете вечером также мне отписаться в WhatsApp, что вы думаете по данному предложению. В принципе, я не против, чтобы нам с вами встретиться и более детально все обсудить. Хорошо? Вот, поэтому все решаемо на самом деле. Все, спасибо, всего доброго, не буду отвлекать. До свидания. Честно говоря, меня Наталья попросила не говорить, от кого. Поэтому вот так вот я сейчас выкручивалась, да, назвала девичью фамилию. Но человек, который с Натальей работал, девичью фамилию ее не знает. Вот, то есть стараемся как-то, конечно же, выйти из положения, да, чтобы человека пока, так скажем, не говорить, кто порекомендовал созвониться. Но будем смотреть. Сейчас Наталья мне сказала о том, что она рассматривает именно предложение в строительстве, со строительством, чтобы все было связано, да. И пусть посмотрит видео все-таки, а там мы уже будем делать выводы.